Как я отношусь к холодильникам для хранения косметики? Да, в общем, нормально. Обычный холодильник немножко холодноват для хранения косметики, потому что там средняя температура до +3 градусов, а косметики желательно +5. Если вы храните в обычном холодильнике, то можно делать это в дверце, там чуть потеплее, +4. Но в косметических специальных маленьких холодильничках обычно около 15 градусов, что оптимально для косметики. Единственная проблема с такими холодильниками, что их нежелательно на самом деле держать в ванной, потому что для них там слишком влажно и жарко. И с ними возникает та же проблема. Получается, вам все равно надо будет выходить из ванной, класть в этот маленький холодильничек косметику или брать оттуда каждый раз. То есть она не сильно вас спасет. А в остальном отношусь прекрасно.